давай. Оттуда сними нас, оттуда сними. Пожарных вызывайте быстрее. Нет, Уже горит, смотри, лес горит, уже пошел. Вот туда полетело. вот. Чё вы Пару сними, сидите? чтобы это оттуда сними, от костра. Куда? Давай, я тебя сниму дальше. Давай. Блин, Не переключай. я на видео. Я на видео. Иди вставай на видео. Видео. Смотри, он. Ближе. Ой, Маня. Ничего себе! Ё-моё! Ну ты даешь. Ой, блин, нифига себе ты не даешь. Ничего не подпалил? Почти как папоротники. Знаешь, когда день папоротника есть? День Ивана Купала. Иван Купалу, да. Блин, классно. Всех с Днем Строителя. Ничего себе ты отмечаешь. Круто. Это вам не ВДВ. Это не шутка. Да. 2 прыжка не хрен собачий. Не хрен собачий, извините, пожалуйста. А у меня, блин, один только прыжок. Ну, один раз. это- 2. Один Туда раз, и обратно. Один раз не прыжок, да. Я понял прыжок. Ну, Нет. мне хватило и одного прыжка. Ну, вас видите, да прыгните. Да. Вы слушайте, вы так думаете, что это... А я не умею так прыгать. Вот Валя бы, конечно, так... Это вот так вот взять, вот, с пьяным взять и Не, прыгнуть. видишь, ушли те люди, которые генерили вот это прыгнуть. Мы бы никогда не прыгнули, если бы вот не было этих людей, правильно? Но этих людей уже нет. Ну, Игорь-то еще остался. Да Игорь Мурло. Он та же Такой. слышал, Вот да. Борька был, да, вот и генератор был. Вот он говорил, а чё не прыгнуть-то? А видишь, как быстро ушел, да? Тоже по идее. Да, Ну как, по идее, не по идее, ну... идея. Он все для людей делал, все для всех. Вот так скажем. Это песня знакомая. О, хорошая песня, ну-ка погромче. У тебя как будто гитара. Не гитара, это наш. Да, Это смычок. Похоже, да, похоже. Эту как ее? Да. Помнишь Чиполлино? Скрипка. Чиполлино, помнишь мультфильм? Они все вот такие были, с такими скрипками. Дима, молодец. Ну чудо не человек. Молодец. Ты сегодня вообще превосходишь себя. Я даже удивилась, Дим. Я сам в ахуе. Все охуели. Короче, сделал гуляй смело. Да, вообще. Выпойте. А понимаешь, это лимон там, говорит, налоги заплатите. А ну-ка, что ты этому лимону скажешь? Ой, ты где учился-то Ну, этому? лимон был такой, налоги брал в этом мультфильме. А все эти тыквы и говорили, что ему сказали? Чиполлино. Да, Чиполлино, что ему сказал? Ну, типа Путина этого, лимон был. Намекаю. Играй. А, нет, по телефону У лучше. тебя вообще даже По телефону скрипка. лучше такое не говорить. Натуральная скрипка. Во. Ты вообще артист, что ли? Какой артист погибает? Ефременко. Даже в подметке не годится. Ефременко, да. В подметке не годится. Я только в голове слушаю весь ансамбль. Это что будет? Да. Чем бомбина, сеньорита? Давай. Это пожар. Что потом не выложили в YouTube, я даже выйду вдвоем мы сыграем. Не, давай, я тоже. Вы не обнимаетесь хоть там как-то? А ты выложишь в YouTube? Что-то ты не умеешь даже держать. Серега, ты не так держишь. Нет, потом выложишь в YouTube и скажешь, что у тебя... Смычок так не держат. Вот так надо держать. Так? Да, Одной хотя... рукой? Ну, одной, но ты это... Да. Во, молодец. Дима, сиди-ка под- Ты вообще это... Подойди слева. Я за дровами. Вот и все. Вот лица-то твоего не видно. Ой, А вот так видно, нет? вообще не темнота. Не, палкой. Пожар. Надо пожар, чтобы был. Пожар. Это надо, знаешь, что? Огонь нужен, чтобы видно было все. Пламя твое не для меня. Ты потом завтра выложишь в YouTube, скажешь, что У тебя муж меня сумасшедший. ютуба нет. Нет, вообще скажешь.
Вот хороший день у вас этот. У нас каждый день хороший. Молодцы. Я прошел дорогу. Молодцы. Все у вас правильно получается. Записывай, что ли? Ой, ты у меня Ой. сегодня вообще Блин, молодец Димас. такой. Умница ты у меня. Первый раз. Хорошо, чтобы огонь все не пошел. Сейчас он пойдет, он никуда не денется. Ну, между прочим, знаешь, кстати, будешь после 2 августа же. Сегодня был мой профессиональный праздник, практически, я так считаю. Да. Наш. Да. Да, наш. Сейчас огонь. Всем- Огня нет? Всем Ничего не... родственникам привет. Подожди, где ты, мое чудо Я здесь. юдное? Колян, Славян. Это выложу вам, чтобы вы видели. Тетя Варя, дядя Володя.